Сделайте нам значок, слышно ли нас? Ok. Прекрасно. Donc, bienvenue dans ce webinaire numéro 3 dédié à nos capacités de production et à nos technologies. Добро пожаловать в наш новый вебинар, в котором мы представим наши производственные мощности и поговорим о сердце продукта растений. Alors, je vais introduire dans un premier temps nos différents outils industriels. Прежде всего, я представлю нашу компанию Trading Point Group Elite Farm. Puis, dans un second temps, je vous présenterai nos technologies pour l'utilisation des poudres et des extraits de plantes. Я представлю более подробно наши производственные площадки и закончу подробным анализом использования порошков растений или экстрактов. Alors, le groupe Elite Farm est composé de Trading Point, le siège social en charge des activités en amont et en aval de la production. Наша компания состоит из компании Trading Point, головной офис группы, в котором проходит вся деятельность в момент разработки продукта и административно и логистика. Nous avons un site de fabrication de compléments alimentaires spécialisé dans les formes sèches. У нас есть производственная площадка по производству биологических активных добавок в сухой форме. Un site de fabrication de compléments alimentaires spécialisé dans les formes liquides. Производственная площадка жидкой формы. Et un site de fabrication pour nos produits cosmétiques. И производственная площадка для косметических продуктов. Alors, c'est avec fierté que nous avons intégré le top 10 des fabricants de compléments alimentaires en France. С большой гордостью и чувством удовлетворения мы вошли в топ-10 лучших производителей Франции. Notre position de leader sur le marché de l'ampoule en verre a grandement contribué à ce succès. По производству стеклянных ампул мы являемся лидером на французском рынке. Nous accompagnons nos clients depuis plus de 23 ans dans l'élaboration de leurs produits. Мы существуем на рынке 23 года, и 23 года мы посвятили нашу деятельность для удовлетворения самых высоких требований наших клиентов. Nous proposons le plus large choix de formes galéniques et couvrons ainsi la majorité du marché des compléments alimentaires. На сегодняшний день мы являемся единственной компанией, которая способна предложить более 19 форм выпуска продуктов. Alors, Trading Point est le siège social du groupe Elite Farm. C'est dans nos locaux que les projets de nos clients prennent vie. Trading Point является головным офисом компании группы Elite Farm, и именно в нашей компании воплощаются в жизнь проекты наших клиентов. Nous étudions la faisabilité des projets et réalisons les essais nécessaires avant leur lancement. Мы изучаем осуществимость проектов и проводим необходимые испытания перед их запуском. Nous veillons également à ce que les produits soient en conformité avec les exigences européennes, mais aussi celles du pays de destination. Именно в нашей компании проводится тщательный анализ теоретического состава продукта для того, чтобы гарантировать, что продукция будет соответствовать европейским и французским европейским требованиям и требованиям страны назначения. Nous évaluons les coûts de production et offrons des solutions pérennes pour satisfaire nos clients. Мы оцениваем производственные затраты и предлагаем устойчивые решения, способные удовлетворить наших клиентов. Notre équipe est forte de propositions et propose des packaging attractifs. Именно наша команда разрабатывает также индивидуальную упаковку для каждого клиента. Nous entreposons les produits finis avant de les expédier aux 4 coins du monde, conformément aux procédures en vigueur dans les pays de destination. Именно в нашей компании производится административная деятельность и вся организация логистики для того, чтобы отправить в 4 конца света готовые продукты в соответствии с процедурами, действующими в странах назначения.
Notre site pour la fabrication des compléments alimentaires en forme sèche est situé dans le sud-ouest de la France. Наша производственная площадка по производству биологических активных добавок в сухой форме находится на юге и западе Франции. Plus de 80 personnes travaillent sur le site de 4000 m². Более 80 человек работают на данной площадке, которая занимает площадь более 4000 квадратных метров. Nous y fabriquons nos gélules, nos comprimés, nos sachets et nos sticks. На данной площадке мы производим продукты в капсулах, таблетированные формы, саше и стики с пудрой. Nous réalisons ensuite la mise en étui, la mise en blister et la mise en étui. Естественно, вторичная упаковка, расфасовка в пластиковые банки или в блистеры и расфасовка на автоматических линиях в индивидуальные коробки. Notre site est certifié ISO 22000, autrement dit, nous garantissons la sécurité alimentaire. Данная площадка сертифицирована ISO 22000, что означает, что мы гарантируем полную безопасность используемых компонентов и готовой продукции. La production est conforme aux bonnes pratiques de fabrication. Мы также сертифицированы GMP. Nos produits biologiques sont quant à eux garantis par la certification EcoCert. И эта площадка также сертифицирована EcoCert, что позволяет нам производить и предоставлять нашим клиентам биологически чистые продукты. Notre site pour la fabrication des compléments alimentaires en forme liquide est situé dans le sud de la France. Производственная площадка по производству жидких форм находится на юге Франции. 57 personnes travaillent sur le site de 3500 m². 57 человек работают на площадке, которая занимает площадь более 3500 квадратных метров. Nous y fabriquons nos ampoules en verre ainsi que nos flacons. Здесь мы производим ампулы, стеклянные ампулы и продукты в пластиковых и стеклянных флаконах. Notre site est lui aussi certifié GMP et nos produits biologiques sont eux aussi garantis par la certification EcoCert. Данная площадка также сертифицирована GMP и EcoCert. Notre site pour la fabrication des cosmétiques est situé dans le sud-est de la France. Производственная площадка по производству косметических продуктов находится на юге-востоке Франции. Près de 25 personnes travaillent sur un site de 2300 m². 27 человек работают на площади 2500 квадратных метров. Nous y fabriquons nos produits cosmétiques sous différentes formes galéniques, crèmes, baumes, lotions, etc. Мы производим все возможные виды косметических продуктов, кремы, лосьоны, сыворотки и так далее. Notre site est certifié ISO 22716, autrement dit, il est conforme à la bonne pratique de fabrication des produits cosmétiques. Данная площадка сертифицирована ISO 22716, что является эквивалентом GMP для косметических продуктов. И мы также сертифицированы EcoCert. Alors, quelques informations concernant nos certifications. Il me paraît important d'insister sur le fait que certaines de ces certifications ne sont pas obligatoires, mais que nous veillons à être certifiés, car pour nous, c'est un gage de qualité. Несколько слов о нашей сертификации. Я бы хотела настоять на том, что некоторые виды сертификации не являются обязательными во Франции. Но для нас было обязательным пройти эти сертификации, чтобы доказать и показать нашим клиентам, что мы способны, и мы производим и поставляем продукты, соответствующие требованиям международного стандарта качества. ISO 22000 est la norme internationale qui garantit la sécurité des denrées alimentaires. Одна из самых важных сертификаций ISO 22000. ISO 22000 – это международный стандарт, гарантирующий безопасность пищевых продуктов. Nous garantissons également l'absence d'OGM, de BFE-TSE, d'hormones et d'autres substances controversées. Мы также гарантируем отсутствие генетически модифицированных ингредиентов, отсутствие гормонов и других субстанций, которые могут оказывать негативное воздействие на организм. Nous produisons selon la méthode HACCP. Nous prouvons ainsi que nous maîtrisons les dangers liés à la sécurité alimentaire. Все наши продукты производятся в строгом соответствии методики HACCP. Таким образом, это доказывает, что мы
контролируем все возможные риски пищевой безопасности. ISO 9001 est la norme internationale relative à la qualité de notre système de management. ISO 9001 – это международный стандарт качества, гарантирующий эффективную систему управления. Et enfin, GMP, il garantit que nos sites de production sont conformes aux bonnes pratiques de fabrication. И, наконец, сертификация GMP, гарантирующая соответствие качества продуктов международным стандартам. Je vais maintenant vous présenter une courte vidéo de présentation de notre site de forme sèche où sont fabriqués les produits de la gamme Project V. Я бы хотел вам показать небольшое видео нашей производственной площадки сухих форм, на которой мы производим гамму продуктов Project V. Alors, la qualité de nos produits passe par la qualification de notre personnel. Конечно, качество наших продуктов основано на высококвалифицированном персонале, который работает на наших площадках. Nos pharmaciens assurent la formulation de nos produits. Более 80 сотрудников с высокой научной и технической квалификацией, фармацевты, доктора наук, которые обеспечивают разработку эффективного состава продукта. Notre personnel qualifié sélectionne rigoureusement les matières premières. Квалифицированный персонал также занимается тщательной отборкой необходимого сырья. Notre service réglementaire assure la conformité et le contrôle du produit à chaque étape de sa fabrication. Департамент качества и соответствия законодательству строго следит с самого начала разработки продуктов и во время производства, чтобы готовый продукт соответствовал требованиям европейского и международного законодательства. Voici quelques chiffres concernant notre usine. Несколько цифр, чтобы представить вам нашу площадку производства сухих форм. Nous produisons 500 millions de gélules par an, de différentes tailles et couleurs, notamment la gamme Project V. Мы производим более 500 миллионов капсул в год, в частности, гамму продуктов Project V. Pour ce qui est des comprimés, nous en fabriquons 200 millions par an, de différentes tailles et formes. Nous avons développé le produit JN. Что касается таблетированной формы, мы производим более 200 миллионов таблеток в год, в частности, продукт JN. Nous proposons également des sticks, des sachets, des doy packs. Près de 200 millions sont produits au total chaque année, comme la gamme Paparazzi. Что касается стиков, саше, дойпаков, мы производим более 200 миллионов в год, в частности, гамму Paparazzi. Nous sélectionnons et auditons nos fournisseurs dans le but de nous approvisionner avec les meilleures matières premières. Очень важно обратить ваше внимание, что мы производим жесткий контроль также за поставщиками сырья. Ces dernières sont contrôlées pour garantir des produits finis de qualité et sécurisés. Плановые проверки поставщиков нашего сырья позволяют нам работать исключительно с сырьем, соответствующим требованиям качества. Nous produisons selon la méthode HACCP pour assurer la sécurité alimentaire et être conforme aux bonnes pratiques de fabrication. Как я вам говорил, все наше производство происходит в строгом соответствии методики HACCP.
что позволяет нам обеспечить полную пищевую безопасность в соответствии с требованиями GMP. Nous contrôlons la fabrication au début, au milieu et à la fin de la production. Каждый процесс производства контролируется в начале, в середине и, конечно, в конце. Dans un souci de qualité, nous réalisons ces analyses à la fois en interne, mais aussi par un laboratoire externe indépendant. Чтобы обеспечить максимальное качество готового продукта, мы производим анализ готового продукта изначально в нашей внутренней лаборатории, и потом мы производим повторный анализ во внешней независимой лаборатории. Et bien sûr, tout cela dans le but de satisfaire nos clients et les consommateurs. Все это для того, чтобы удовлетворить самые строгие требования наших клиентов и потребителей. Pour ce qui est des approvisionnements, notre personnel hautement qualifié se charge de la formulation du produit sous le contrôle de nos pharmaciens. Разработка, поставка и подготовка сырья. Как я говорил, контроль происходит на всех стадиях. Разработка нового состава проходит под строгим контролем наших фармацевтов. L'équipe sélectionne et contrôle les différentes matières premières nécessaires pour la production. Квалифицированный персонал в зависимости от разработанного состава отбирает необходимое сырье в соответствии с требованиями качества GMP и HACCP. Nos responsables se focalisent sur cette tâche, épaulés par notre service réglementaire. Все данные люди работают в тесном сотрудничестве с законодательным департаментом, который контролирует соответствие разработанного продукта европейской и международному законодательству. Pour ce qui est de la production, nous disposons de balances de précision pour la préparation des mélanges. Что касается нашего оборудования по производству, конечно, я не смогу вам все детально пересказать, но у нас существует несколько типов, у нас есть на производстве несколько типов весов, позволяющие нам взвешивать от микрограммов до килограммов. Nous avons des mélangeurs pour garantir l'homogénéité de la préparation. Несколько типов смесителей, которые позволяют добиться идеальной однородности, которая очень важна при производстве биологических активных добавок. Et nous disposons de diverses machines pour la fabrication de nos différentes formes sèches, des géluleuses, des comprimeuses, des stickeuses et des ensacheuses. И, как вы смогли видеть на видео, у нас есть большой парк машин, который позволяет нам производить капсулы, таблетки, стики и саше. Pour ce qui est du conditionnement, nous offrons plusieurs possibilités, la mise en pilulier ou la mise en blister. Что касается вторичной упаковки, у нас есть несколько автоматических линий, которые позволяют фасовать либо в пластиковые банки различной формы, либо в блистеры. Les produits peuvent ensuite être étiquetés, lotés, puis mis en étui. Продукты, естественно, на автоматических линиях могут быть потом расфасованы в индивидуальную упаковку, разработанную специально для каждого клиента. Nous disposons également de l'outillage industriel nécessaire pour apporter de la valeur ajoutée aux produits grâce à la cellophaneuse et à la sliveuse, comme c'est le cas pour la gamme Project V. Мы также установили несколько специализированных машин, которые позволяют упаковать готовый продукт под целлофан или нанести термоэтикетку, как в нашей гамме Project V. Intéressons-nous maintenant au cœur du produit, la plante. Сейчас я предлагаю вам перейти к сердцу продукта, растению. Notre mission est de vous offrir ce que la nature a de meilleur. Наша миссия – это подарить вам лучшее от природы. Dans cette seconde partie du webinaire, nous allons vous donner plus de précisions sur l'utilisation des plantes, que ce soit sous forme de poudre ou sous forme d'extrait. Во второй части вебинара я более подробно хотел бы остановиться на использовании порошков или экстрактов. Voici un rappel historique. Durant l'Antiquité, les médecins de l'époque utilisaient les plantes dont l'observation ancestrale avait démontré des bénéfices pour la santé. Небольшое историческое напоминание. Еще в античные времена врачи уже использовали растения,
которые они заметили, которые могли дать положительное воздействие на организм человека. Ces plantes étaient consommées par les patients en l'état, ou bien en tisane, ou bien sous forme de vin de plante. Растения применялись либо в сухом или свежем виде, в форме чая, или, например, спиртовой настойки. Au Moyen Âge, les moines cultivaient les plantes médicinales et les administraient à leurs patients sous forme de tisane ou d'extrait hydroalcoolique appelé élixir. В средние века монахи выращивали специально лекарственные растения, которые они предписывали их пациентам в виде чая или водно-спиртовой настойки, которую они называли эликсиром. Au XIXe siècle, l'homme dispose des méthodes d'analyse permettant d'identifier, d'isoler, de concentrer et de synthétiser les substances actives. В XIX веке у человека появилась возможность использовать методики анализа для того, чтобы идентифицировать, изолировать, концентрировать и, самое главное, синтезировать активные субстанции, содержащиеся в растениях. Alors, ce procédé est un réel progrès scientifique puisqu'il permet de réduire les quantités de plantes à ingérer. Данный процесс являлся настоящим научным прогрессом, так как он позволил уменьшить количество принимаемого растения. Au XXe siècle, la science permet d'étudier les propriétés pharmacologiques des plantes, des extraits et des substances isolées. В XX веке наука позволила начать изучать фармакологические свойства растений, экстрактов и, самое главное, изолировать активные субстанции, содержащиеся в растениях. Voici brièvement le processus de décision qui oriente notre choix concernant les plantes. Я бы хотел кратко схематически вам показать, как мы выбираем использовать порошок или экстракт растения. Nous commençons par identifier le domaine d'application recherché. Изначально мы определяем область применения, для которой мы ищем растения. Puis notre personnel, de par son expérience, va sélectionner une plante. Благодаря своему опыту и знаниям наш персонал отбирает растение, которое кажется наиболее приемлемо именно для этой области применения. Nous allons ensuite consulter les publications scientifiques ainsi que les statuts réglementaires de la plante. Затем наш персонал анализирует научные публикации и нормативные документы для того, чтобы подтвердить сделанный выбор растения. Ces derniers nous orienteront soit vers la plante entière, et dans ce cas-là, nous choisirons la poudre. Скрещенный анализ данной информации позволяет нам в итоге определить, хотим ли мы использовать растение целиком. В данном случае мы решаем использовать порошок. Ou bien, d'après cette étude, nous nous orienterons vers un actif bien précis, et dans ce cas-là, nous opterons pour l'extrait. Или этот анализ данной информации нам показывает необходимость использовать какой-то определенной субстанции, содержащейся в этом растении. Если это так, то в данном случае мы решаем использовать экстракт. Alors, qu'entendons-nous par poudre de plante? Что мы называем растительным порошком? Les poudres sont le résultat de plantes séchées puis pulvérisées par processus de broyage. Когда мы сушим, а потом измельчаем целое растение, мы получаем растительный порошок. Nous distinguons le broyage classique du cryobroyage, qui est un broyage par le froid. Существует два способа измельчения растения. Это дробление классическое и криодробление. Je vous donnerai plus de détails sur le cryobroyage dans la prochaine diapositive. Я дам вам более подробное объяснение по криодроблению в следующем слайде. Alors, ce qu'il faut savoir, c'est que les poudres représentent la plante dans toute sa naturalité. Важно сказать, что использование растительного порошка позволяет использовать растение целиком. En consommant de la poudre, nous ingérons toutes les substances présentes dans la plante. То есть, когда мы употребляем растительный порошок, мы употребляем все активные субстанции, а их может быть множество,
содержащиеся в данном растении. Nous privilégions donc la poudre lorsque nous visons la plante dans sa globalité, sans nous focaliser sur un principe actif particulier. То есть мы решаем применять растительный порошок в составе продукта, когда мы хотим использовать растение в целиком, когда для области применения нам выгоднее и интереснее использовать растение целиком, а не какую-то определенную активную субстанцию, содержащуюся в данном растении. Opter pour la poudre implique de sélectionner rigoureusement la plante et de suivre sa récolte. Выбор растительного порошка обязывает нас производить тщательный отбор растений и также отслеживать качество урожая. Le lieu d'origine, la partie utilisée, la période de récolte et la méthode de séchage sont autant d'éléments qui vont impacter la qualité de la poudre. Такие факторы, как место происхождения, период сбора урожая, способ сбора урожая, метод сушки и так далее, все эти элементы могут повлиять на качество растительного порошка, поэтому мы их строго контролируем. Alors, pour revenir rapidement sur le cryobroyage, qu'est-ce que c'est? C'est un processus qui permet de broyer la plante tout en préservant ses principes actifs. Более подробно о криодроблении, которое мы, в частности, используем для изготовления растительных порошков для Gamma Project V. Криодробление – это процесс, который позволяет измельчить растение, сохраняя все его активные субстанции. Comme son nom l'indique, ce broyage est réalisé à froid, sous azote liquide, à une température de moins 196 degrés. Как показывает название данного метода, криодробление – это измельчение растения, которое происходит при низкой температуре, при взаимодействии с жидким азотом и при температуре минус 196 градусов. L'azote, qui est inerte chimiquement et naturellement présent dans l'air, va protéger les composants de la plante de l'oxydation de l'air. Азот, химически инертный, и который природно присутствует в воздухе, защитит составляющие растения от оксидации воздухом. Le froid empêche également la dégradation due à l'échauffement mécanique observé lors d'un processus de broyage classique. Низкая температура позволяет избежать деградации активных компонентов из-за высокой температуры, которая может появиться в момент классического дробления. Ainsi, les principes actifs ne sont pas détériorés par la chaleur. Таким образом, избегая нагревания, которое появляется при классическом дроблении, мы сохраняем все активные субстанции, содержащиеся в растении. Prenons comme exemple le produit P de la gamme Project V. Давайте разберем это на конкретном примере. Возьмем продукт P Gamma Project V. Nous avons opté pour une poudre de fleurs de lavande car nous nous intéressons à la plante dans sa globalité. Мы определили область применения данного продукта и решили выбрать порошок цветов лаванды, потому что в данном продукте нас интересовало растение целиком. La lavande est traditionnellement utilisée pour soulager les troubles légers du sommeil et les épisodes de stress léger. Почему? Почему растение целиком? Потому что лаванда традиционно используется для облегчения легких нарушений сна и эпизодов стресса. Nous avons trouvé une matière première de qualité qui correspond à nos attentes en termes de culture, de récolte, de séchage et de traitement. Мы отобрали качественное сырье, которое соответствовало нашим требованиям с точки зрения контроля по тем факторам, которые я вам называл выше. То есть место происхождения, сбор урожая, тип сбора урожая, метод сушки и метод переработки. Passons maintenant aux extraits. Qu'entendons-nous par extrait de plante? Теперь более подробно о растительном экстракте. Что такое растительный экстракт? Les extraits sont des préparations obtenues à partir de trempage dans un liquide appelé solvant. Изготовление экстрактов растения происходит благодаря замачиванию растения в жидкости. Эту жидкость мы называем экстрагентом. Ce solvant peut être aqueux, c'est-à-dire à base d'eau, ou bien hydroalcoolique, c'est-à-dire à base d'alcool. Этот экстрагент может быть просто вода или смесь воды и спирта.
Après évaporation du solvant, on obtient un extrait dont la consistance sera fluide, molle ou sèche. После полного испарения экстрагента мы получаем экстракт либо жидкий, либо сухой. J'insiste sur le fait qu'il n'y aura plus aucune trace de ce solvant après évaporation. Я хочу обратить ваше внимание, что после сушки происходит полное испарение экстрагента. Отсутствие следов экстрагента является одним из критерий контроля качества. Nous privilégions donc les extraits de plantes lorsque les propriétés pharmacologiques de la plante démontrent un ou plusieurs principes actifs bien particuliers qui sont bénéfiques pour notre santé. Мы предпочитаем использовать растительные экстракты, когда фармакологические свойства растения показывают, что положительное воздействие на организм происходит благодаря действию одной определенной активной субстанции, содержащейся в данном растении. L'extrait va permettre de concentrer les substances actives des plantes. Les doses journalières à ingérer seront donc moins importantes. Экстракт позволяет концентрировать активную субстанцию, желаемую активную субстанцию, и как следствие снизить количество применяемого растения. Enfin, l'extrait permet également une meilleure stabilité des principes actifs. И один из важных факторов, что экстракт позволяет контролировать стабильность активной субстанции во времени. Pour rester sur l'exemple du produit P de la gamme Project V. Вернемся к продукту P, гаммы Project V, чтобы разобрать на конкретном примере. Nous avons ici opté pour un extrait de valériane et non une poudre pour deux raisons principales. То есть, как я вам объяснила изначально, в данном продукте мы решили выбрать целое растение лаванды, но мы решили использовать экстракт валерианы, а не порошок. Почему? La première est que nous nous intéressons ici à un actif bien particulier de la plante, l'acide valérénique. Одной из причин нашего выбора является то, что мы были заинтересованы только одной активной субстанцией, валериановой кислотой, которая содержится в валериане. En effet, les propriétés pharmacologiques de la valériane ont démontré que l'acide valérénique est l'actif bénéfique pour notre santé. Действительно, фармакологические свойства валерианы показали, что именно валериановая кислота, активная субстанция, является именно тем компонентом, который положительно воздействует на организм. L'acide valérénique favorise l'endormissement et aide à normaliser le sommeil. Il favorise aussi le bien-être mental et la relaxation. Именно валериановая кислота способствует сокращению периода засыпания, улучшает качество сна, а также способствует улучшению психологического и эмоционального состояния и позволяет снизить состояние стресса. Enfin, la seconde raison pour laquelle nous avons choisi un extrait est que la valériane comporte une substance active à surveiller, les valépotриates. С другой стороны, в валериане присутствует активная субстанция, которая называется валипотриат. И эта активная субстанция оказывает негативное воздействие на наш организм. Conformément à la réglementation en vigueur, la valériane utilisée dans les compléments alimentaires doit être dépourvue des valépotриates. В строгом соответствии нашему законодательству мы используем экстракт, в котором полное отсутствие валипотриата. Les valépotриates sont naturellement présents dans la plante et l'extraction est le seul moyen de les éliminer. То есть здесь вы видите прекрасный пример. Валериана содержит две активные субстанции. Валериановая кислота, которая оказывает положительное воздействие, или валипотриат, который оказывает негативное воздействие. И только использование экстракта позволяет нам обеспечить полное отсутствие валипотриата и концентрировать необходимое количество валериановой кислоты. Alors, comment se passe la fabrication de l'extrait de valériane? Давайте
поговорим чуть подробнее, как происходит производство экстракта валерианы. La racine de valériane est trempée dans un solvant hydroalcoolique. Корень валерианы замачивается в водно-спиртовом растворе. L'extraction se fait sur une durée de 2 heures à une température de 60 degrés. Экстракция происходит в течение 2 часов при температуре 60 градусов по Цельсию. Нет кипения. S'ensuivent les processus de concentration, de pasteurisation et de séchage. Затем происходит концентрация валериановой кислоты, пастеризация и сушка. À cet instant, l'extrait ne contient plus aucune trace de solvant. В этот момент экстракт не содержит больше ни одного следа от экстрагента. Экстрагент полностью испарился. L'extrait est ensuite conditionné, puis contrôlé pour s'assurer de la teneur en principe actif, l'acide valérianique. Экстракт затем расфасован и проводится контроль для проверки концентрации желаемой активной субстанции, в нашем случае валериановой кислоты. On s'assure également de l'absence de substances à surveiller, les valépotриates. Мы проверяем отсутствие валепатриата, негативной субстанции. Puis nous réalisons les analyses physico-chimiques et microbiologiques. И мы проводим микробиологические и физико-химические анализы, опять-таки же для того, чтобы проверить еще раз полное отсутствие следов экстрагента. Pour conclure, l'utilisation de la valériane dans un complément alimentaire nécessite forcément de choisir un extrait. То есть для того, чтобы закончить с данным примером, использование экстракта валерианы было единственной возможностью в данном составе продукта, чтобы использовать максимально положительную активную субстанцию и обеспечить полное отсутствие негативной активной субстанции. Alors, pour terminer, je dirais que nous offrons ce que nous avons de meilleur pour la gamme Project V. В заключение я хочу сказать, что каждый продукт из гаммы Project V, при создании каждого продукта, мы постарались подарить лучшее, что можно взять от природы. Notre expertise et notre maîtrise dans le domaine des compléments alimentaires, ainsi que nos connaissances des plantes. Которое мы использовали благодаря нашему богатому опыту в этой области и полному контролю качества и безопасности продукта. Donc, ce webinaire touche à sa fin. J'espère que vous avez une meilleure compréhension de l'activité du groupe Elite Farm. Наш вебинар заканчивается. Я надеюсь, что сегодняшний вебинар позволил вам более ближе познакомиться с нашей компанией. J'espère également que mes explications sur les poudres et les extraits de plantes vous ont aidé à mieux comprendre leurs avantages respectifs. Я надеюсь, что мои примеры и объяснения по применению растительного порошка или экстракты позволили вам лучше понять составы продуктов. Donc, n'hésitez pas à nous faire parvenir vos questions et nous tâcherons d'y répondre rapidement. И если у вас какие-то вопросы, мы будем рады ответить, пишите. Merci à tous pour votre écoute et bonne fin de journée. Большое спасибо за ваше внимание. Всего доброго, до свидания. Au revoir.